Царь и Бог, простите малым. Царь и Бог, простите малым, слабым, глупым, грешным, шалым, в страшную воронку втянутым, обольщенным и обманутым. Царь и Бог, жестокой казнью не казните Стеньку Разина. Царь, Господь тебе отплатит, с нас сиротских воплей хватит, хватит, хватит с нас покойников. Царский сын, прости разбойнику. В отчий дом дороги разные, пощадите Стеньку Разина. Разин, Разин, сказ твой сказан, красный зверь смирен и связан, зубья страшные поломаны, но за жизнь его, за темную, да за удаль несуразную, развяжите Стеньку Разина. Родина, исток и устье, радость снова пахнет Русью. Просияйте, очи тусклые, веселися, сердце русское. Царь и Бог, для ради празднику отпустите Стеньку Разина. Москва, первая годовщина октября. Дни, когда Мамонтов подходил к Москве, и вся буржуазия меняла керенские на царские, а я одна не меняла, не только потому, что их не было, но и потому, что знала, что не войдет в столицу белый полк.